Вот такой костер. Нет, так что-то плохо. Так далековато. Ой, мне так понравилось вот это вот сосны. Это все. Это вам пересылка, да. А то так, это, понимаешь, вот так вот. Это мешочек смерти. Точно. Это точно. Вот Света ловит уже. Вот там Аня ловит, видишь. Вот, молодец. Там, Влад, Я там просто это... смотрю через объектив. Дома.